Нас утро встречает рассветом, прохладным, свежим рассветом этого утра. Мы рады этой встрече. Нижний лагерь находится на поляне Эммануэля. Здесь стоят домики, возможно размещение в палатках. Провели мы здесь 2 ночи. Здравствуйте, дорогие мои. Третий день нашей экспедиции. Теперь мы уже уходим точно наверх в высокогорную зону. Задача уже с легкими рюкзаками дойти до грибов. Очень интересные места, скальные выхода. То есть увидим, покажем и расскажем вам про них. И после у нас будет плавненький подъем уже до штурмового лагеря на 3750, где, собственно, мы будем почивать, пока... О, ты, господи, он еще как раз вершина скрывается, вот пока мы не окажемся вот на этой вершине. И, если даст Бог, даст Бог. Идем с видом на Эльбрус. И небо сделало нам такой подарок. И вновь мы вышли на немецкий аэродром. Но сегодня совсем с другим видом. Сегодня сама гора приветствует нас. Солнце настолько яркое и беспощадная в горах, поэтому каждый час буквально. Говорят, что где-то здесь ворота в Шамбалу есть. Лабиринты некие должны быть. Я приду, у меня есть подробный фотоснимок. Седой гребень сегодня остается справа от нас, а мы идем другим путем. Гуляем, акклиматизируемся на грибы. Живописные скалы на гребне являются продуктом ледниковой деятельности. Ледники как обтекали их, в такой вычурном состоянии их и оставили. Сейчас пойдем посмотрим. Грибники идут по грибы каменные. Поднимаемся к нашим заветным грибам сегодня. Они с правой стороны, на фоне горы. Вот уже к грибам подходим. Совсем чуть-чуть осталось. Те самые грибочки. Интересное место, когда шляпки этих грибов каменные наверху. Их тут очень много. Ну что, Светулечка, добралась до грибочков? Грибной суп? Ну, отлично. По-эльбрусски. Ну, я тебя поздравляю. Да, конечно, грибы удивительные. Как они такие выветрились, ничего не знаю.
Между ними такие лабиринты. Хо-хо-хо. А там-то еще какие. Да. Ребятушки. Будете у нас на Северном Эльбрусе, обязательно на грибы заходите. Потому что они бомбические. Грибы остаются на своей грибной поляне. Мы отправляемся в путь в верхний штурмовой лагерь. Грибная поляна. Мы от нее поднимаемся, отдаляемся. И эти грибы еще лучше видно. Такие шляпы массивные. Константин, как вы оцениваете процесс нашей акклиматизации? По плану, да? Отлично. Степ-бай-степ. Ну, то есть подопытно это нормально? Нормально? Ну ладно. Вот и ладненько. Крайний рывочек перед базовым штурмовым лагерем остался. Верхний лагерь штурмовой. Прибыли. Обед. 15:30? Да. Через полчаса? 25. Я понял, хорошо. Да чё, макарошки, чай, Herbalife с малиной прямо там вот. Малина плавает этими ягодами. И это все происходит на высоте 3800. Да. Северный Эльбрусе. вообще. К вечеру 3 июня в высоком лагере поднялся ураган. Ураган такой силы, что дверь открыть очень сложно и закрыть в том числе.